Владимирович, я директор предприятия, я директор предприятия МОСТ-1 и генеральный директор предприятия МОСТ. -1». Не знаю, кто Это что у вас? А. Ну да, тогда не надо говорить, что вы донецкие кредиты уже пишете. Это организованное предприятие, что-то мешает, да? Да, вот что-то... можно еще где ну да, по дороге арестуете. Значит, фамилия моя Тоди Рика, Василий Владимирович. Тоди Рика, Василий Владимирович, там в Украинской море, когда меняли паспорта, написали То Рика. Но тогда еще никто не знал украинский язык. Закончил я Киевский автодорожный институт, я чистый мостовик, всю жизнь работал мостовиком. В 1991 году зная, что работаю в мостах, зная, что вы ходите по аварийным мостам, 70% мостов у нас на Украине, все аварийные. Я решил организовать предприятие, которое могло бы приносить пользу вам. Ну вот, так получилось, что собрал коллектив, как писали некоторые, я не знаю, кто писал, мы забудем, мы не за память, писали, что крышует верхний мешкан, я его только в лицо знаю, что меня крышует там э, Донецкая го госадминистрация, там работал генеральный директор, меня заставили туда пойти, чтобы я там порядок навел. Кстати, если вы поинтересуетесь, то во время моей работы там я искоренил все взятки. Хотите верьте, хотите нет, позвоните, если не верите. То есть крыша это моя голова и это мои кадры. Кадры у нас золотые. Я помню и знаю с тех времен, что может вам это неизвестно, что кадры у нас решают все. И это, наверное, кадры и их знания, конечно. На сегодняшний день, э, ну, хотите хвастать, хотите не хвастать, я скажу это потому, что многие говорят, что они не знают, кто такой, кто такой или что это за предприятие МОСТ, и где она работает, и вообще есть ли такое предприятие. Так вот, отвечая вам сразу на этот вопрос, хочу сказать, что все нормативные документы, которые в Украине есть по мостам, разработаны с участием моим лично и главным инженером. Вы можете посмотреть найти там фамилии. Опять тем же, кто не знает, что такое мост, Книга, по которой учат студентов, мостовиков, именно мостовиков. У нас мостовиков готовит только Киевский автодорожный институт. Чистых мостовиков. Вот есть Харьковский институт, есть многие институты, но у них при, кафедре, при дорожных кафедрах э, читают лекции о мостах, но они не чистые мостовики. И в дипломе у них написано, что он мостовик. Вот э, тут есть э, как бы... Рекламки, которые вы тоже можете посмотреть, если захотите, чем мы занимаемся. То есть э, наше предприятие занимается обследованием, испытанием мостов, проектированием и ремонтом. И не хочу хвастаться, но на Украине и в России, мы работаем в России, э, лучше предприятия по ремонту мостов просто нет. Это у них потому что у нас вот то, что вы видели и увидите можно было сделать. Там вариант был такой, новое строительство. 100, нет, 200 миллионов стоило бы новое строительство этого моста. И срок строительства, смотря еще кто попался бы, это без объездной дороги. 200 миллионов без объездной дороги, два года вы сидели бы без соединения, без общения между двумя вот этими населенными компаниями. И кроме того, мы всегда делаем ремонт, и только мы, по нашим технологиям, мы никогда при ремонтах не прерываем движение. То есть для людей это просто, наверное, ну, выход какой-то, потому что представьте себе, что на нет, и два года что делать. У нас много новых технологий, кроме того, что я говорил, что у нас изобретение по этой плите, у нас много изобретений по новым технологиям, может оно вам и не надо, но сам принцип я рассказываю к тому, чтобы те из вас, которые будут слышать, что такого предприятия в нету и о нем не знают, вы, во всяком случае, сами убедились, что такое предприятие есть, и там, где плохо в стране, нас просто вызывают, как вызвали сюда. Я бросил работу, я вам честно говорю, могу отдать телефоны, бросил работу, потому что рассказали ситуацию, я знаю, что она очень серьезная. И этот мост был больше мертв, чем живой. Колебания были настолько большими, что трудно было сказать, как он поведется себе потом. И вот только когда мы первую половину сделали, вот кто был, кто видел, Василий Михайлович, заказчик, успокоился мост, потому что сработал наше изобретение, объединенное с старыми конструкции моста. И теперь как бы осталось мелочь. Закончить вторую половину моста, открыть движение. Сроки у нас, в отличие от всех остальных, кто там предлагал свои услуги, а мы не предлагали, нас заставили по-хорошему помочь. Я уже как-то говорил, я не знаю, кому из вас, что мои предки родом с Черновцом, с Черновицкой области, и сейчас там родственники живут, Кроме того, у меня на предприятии работает э, Волынский кандидат технических наук, у нас их несколько, и он у вас преподавал в строительном техникуме, э, читал спецпредметы. И знаете, его сейчас он звонил, там завоесть женщина, правда, она в она его хорошо помнит. Ну, человек прекрасный, тут тоже такие хорошие люди, порядочные, и умные, как и у нас. Поэтому... Что мог сказать? Мосты мы делаем, спасаем, причем мы как скорая помощь. Работаем в Харьковской, Запорожской и Донецких областях, еще и в Луганске. А я уже говорил, что 70% мостового варианта, вам еще надо было бы знать, по каким ходить и ездить, а по каким нет, это очень серьезно. Денег в стране нету, но во всяком случае надо постараться у вас, потому что у нас это давно уже сделали систематизировать мосты, особенно в коммунальном хозяйстве. Если АСУМ, то есть автоматическая система управления, начала работать на дорогах государственного значения, то в коммунальной собственности пока этого не было. То есть что нету? Вот есть перечень мостов, но сколько и что нужно делать? То есть мост в каком состоянии, какую нагрузку надо туда провести? Сколько будет, какой ремонт надо сделать, сколько будет нужно денег для его ремонта Или что сравнить, может быть, там новое надо построить Наши специалисты приходят на мост, могут сразу сказать вот это Даже не применяют никаких расчетов, расчеты только потом подтверждают их мысли Я не хвастаюсь, я смотрю, улыбаетесь, но я серьезно вам говорю Вот в таком плане мы занимаемся мостами. Новые технологии, которые здесь были, кроме накладной плиты, у нас гибкие переходные плиты, деформационные швы, у нас новые откосы появились. То есть из того, что у вас было, вы слепили хороший мост. Я не буду говорить из чего. Но это благодаря только тому, что есть такие новые технологии у нас.